Я общественной деятельностью занимаюсь там, ну, порядка там, 20 лет. Вот как бы лет там, с 13, но ну, так сложилось, у меня такая семья, у меня не было другого выбора. Да, то есть какие-то экологические акции, какие-то как, еще что-то, помощь детским домам, посадки деревьев, уборка чего-то. То есть ну, я этим жила всю жизнь. Поэтому был первый Майдан, понятно, но были на Майдане, там, и ну, как бы это не обсуждалось. Да? То есть ну, у нас получается просто в стране, то есть какая-то вот пик, да, и все встают, там, вот, первый Майдан и второй. Но в эти периоды до э, первого Майдана, между первым и вторым тоже что-то было, да, и мы делали там, ну всевозможные там какие-то акции, и протесты, и пикеты, и какие-то мусорки закрывали, еще что-то. То есть, ну, мы все время как бы это делали. Поэтому, когда был второй Майдан, естественно, ну, я была на Майдане, да, начались первые раненые, это лекарство, там, приобретение. Мы печатали там хронику, эту газету, я ее раздавала, мне там в декабре, в январе говорили, сука тебе платят за то, что ты раздаешь, объяснить людям, что ты ее за свой счет печатаешь, да, и ходишь, раздаешь. А я как бы в реальной жизни, ну, как бы статус, ну, совсем не промоутера, вот, то есть, ну, у людей это не складывалось, 2 плюс два. Вот, потом как бы Майдан, потом Крым, эти оккупированные солдаты, там, наш Никита Казачинский, мы ему кидали деньги, он ездил там, покупал продукты туда носил. Потом началась война, госпиталь, ну то есть оно как-то все, ну, для меня лично оно было логично. логично. Да, то есть, -то, ну, вариантов не было куда -то.